Здравствуйте, дорогие мои подписчики, здравствуйте, гости канала, всех рада приветствовать. Давайте посмотрим таро-прогноз на следующую неделю. Следующая неделя у нас с 3 по 9 августа. Тасую старшие арканы, и один старший аркан будет отвечать за общий энергетический фон следующей недели. Посмотрим, что неделя нам принесет, где она подскажет, вернее, не она, а эти карты, да, про нее. И где будет хорошо, где плохо. Такое впечатление, что следующая неделя, вот это вот с 3 по 9 августа, она будет больше похожа на какое-то вот такое вот чуйка, такое вот ощущение, на остросюжетный фильм какой-то, где ждут какие-то повороты крутые, может быть, даже, где захочется, может быть, все бросить, спрятаться, а может, наоборот, какие-то подарки от судьбы просто вот будут приходить и все, да. Давайте смотреть, вот какое-то ощущение такое неплохое. Давайте посмотрим. Это я взяла послание стихий, тоже ее посмотрим, прочитаем, что она скажет о следующей неделе. И гексаграмма «Книга перемен». Ее почитаем, как всегда, в конце расклада. Послушаем и сравним, да, что карта это скажет, что другие карты расскажут. Итак, вот такая вот карта. Будем читать ее в конце расклада. Так, ну начинаем с общего энергетического фона. Ух ты! Карта Солнца. Ну, карта Солнца это сила. Это сила. Энергетика недели очень, ну, по Солнцу контрастная, глубокая. С одной стороны, мы входим в зону серьезных, кстати, по Солнцу, да, можно так сказать, геомагнитных колебаний. Можно, да. И я знаю, что кармические бури какие-то будут. Они прогнозируются ближе к середине недели, где-то 4-6, но больше как на 6 августа. И поэтому солнышку, раз оно именно выпало, из-за этого многие могут почувствовать беспричинную тревогу, какую-то фоновую усталость, сонливость. Да, может казаться, что мир вокруг немного сходит с ума, планета окружающих, не знаю, там что-то там рушится на глазах, да, вот. Но это как планеты, но это больше по Солнцу, а вообще больше как, ну, планы могут не совпадать с тем, что вы хотели и что реально должно происходить. Вот ваши планы могут не так пойти. По Солнцу скажу так, не надо переживать, сейчас будем разбирать по всем мастям неделю, да, но по Солнцу нет, не надо переживать, но внимательнее где-то, да, надо быть и более спокойным на следующей неделе. Вот успокойтесь, а то перегорите еще, не дай бог. Ну, как-то так. И еще хочу здесь по Солнцу сказать. То, что я сказала, уже не расстраиваться, это 100%. Карта показывает, что именно вот в моменты какого-то, возможно, хаоса, да, на следующей неделе, ну, в каких-то вопросах, опять же говорю про планы, у каждого они свои, да, у многих из вас откроется второе дыхание, а это вообще плюс. Это вообще плюс, вас как будто что-то подгонит, да, вот вроде бы как можно было и заблудиться, и как-то действительно чего-то не достичь, но как второе дыхание появляется, и вы другими путями, но делаете свое, и свои цели исполняете, как говорится. Вот такое вот. Есть еще по солнышку такое вот ощущение, что если вы долго не могли решить какую-то проблему, ответ придет внезапно, как вспышка света, ну, солнце, да, как вспышка света. По этой карте тоже еще хочу сказать, главный девиз недели – гибкость снаружи, железный стержень внутри. Однозначно сработает. Вселенная проверяет вас на умение оставаться спокойными, когда вокруг штормит.
И знаете, и поверьте, вот награда за это спокойствие будет очень щедрой от самой Вселенной. Однозначно. Вот однозначно. Вот это я именно увидела по этому Солнцу. Ну, потому что ощущаю, что интересная неделя будет для нас. У каждого свое, у каждого свое. Свои интересы, свои планы, свои действия, свои ощущения. Но вы увидите, что будет интересно. Так, беру жезловую масть. И одна карта с этой масти, да, расскажет, в общем, нам о планах, что с ними будет, хотя солнышко уже кое-что сказала, все равно будем сейчас смотреть. Реализация этих планов, может где-то действительно на что-то обратить еще больше внимания. Действия, поездки, ваши встречи с какими-то людьми, по работе, может быть. Десяточка идет. Десятка жезлов. Ну, скажу так, что карта... Буду к вам ложить, чтобы вы увидели. Карта кое-каких сложностей, да, открывает вам путь. Но даже по этой карте я хочу сказать, что среди каких-то сложностей вы резко до чего-то додумаетесь, резко куда-то рванете, поедете, действительно решитесь с кем-то поговорить и что-то обсудить, как бы тяжело не было. Это десяточка, это тяжесть, но дороги-то открыты и открыты туда, куда ты хочешь. Вот такая вот ситуация. Ну, давайте еще буду брать классическое таро. Что еще здесь скажут карты? Пятерка, десятка, пятерка пентаклей выходит. Сейчас разберем. Ну, умеренность ангельская такое сравнение. Мужчина интересный, с ним будет разговор по поводу денег и по поводу каких-то тоже ваших, может быть, у вас есть проблемы, вот с каким-то мужчиной будете разговаривать. Справедливость в вашу жизнь идет, справедливость выходит, хорошая такая юстиция. Какие-то вопросы по прошлому будут решены. Много работаете, очень сильно много. Устаете, вот здесь вот тоже, опять же скажу, спокойствие и отдых – это фишечка ваша. Обязательно не пускайте себя во все тяжкие, да? Можно и так сказать. Так, какие-то интересные встречи намечаются, вечерние, с каким-то вот мужчиной. Мужчина, если смотрите, можете немножечко перестраивать на себя. Встреча какая-то, она носит какой-то вот нежный характер. Это может быть любовь, это может быть вечерняя такая, да, по луне. Это может быть просто очень хорошие душевные разговоры с этим человеком. Может быть, родственник какой проявится и тоже как-то о чем-то расскажет, спросит, как у вас дела. Вот. Что еще я здесь вижу в общем? В первой половине недели, так как вышла вот десяточка жезлов и пятерка пентаклей, это пустота, это, как показать, вот так вот, да? Это, ну, как-то пустота. Может, даже в чем-то разочарование будет по вот этой карте. Здесь в первой половине, раз она первая вышла, будьте готовы, ну, так как они идут к дорожной суете, к какому-то человеческому фактору, который тоже может вас как-то на нервы взять, да, нервы вам сделать. Возможно, задержка каких-то рейсов будет, может быть, каких-то маршруток, что-то типа этого. Путаница, да, в документах, раз юстиция выходит, внимательней к этому будьте. Это в начале недели, в первой половине. Ну, как-то, может быть, и к середине тоже. Но по поводу документов будете разговаривать. Все-таки, да, может быть путаница, но вот мужчина с пентаклей такой вот выходит, он вам поможет разобраться. Может быть, по всем этим картам
поломка техники, кстати, не переживайте. Сейчас рассмотрю. Какие-то... Кстати, раньше выходите из дома, потому что можете попасть в пробки. Может, на работе, да, но так как это жезловая масть, тут и про работу многое, что идет. На работе, может быть, не знаю, коллега уйдет на больничный, вам придется самому все тянуть. Тоже будьте внимательнее ко всему, настраивайтесь только на позитив. Есть, ну, карты такие, тут много работы, и усталость, и встреча, где вы отдохнете, да, кто вас выведет из этой усталости. Вот, и как-то умеренно, потихоньку будете справляться с какими-то не очень хорошими моментами, но опять же, то, что увидела сначала, оно как раз и действует. Будьте спокойны, у вас все исправится. Что еще здесь? Что-то еще здесь есть. Сейчас. Дорога. По вот этой колеснице и с этими всеми картами, да, будьте аккуратны в транспорте. Ну, опять же, я сказала, выезжайте заранее, да. Вот. Кстати, если будет с кем-то переписка издалека, да, 2 лошадки и дорога издалека, делайте скриншоты, оно вам потом поможет. Ну, не знаю, если это важная переписка. Что-то вы как будто бы вот найдете, и оно будет вам нужно. Это мелочь, возможно, не для всех, но то, что увидела, говорю. Кстати, на этой неделе, да, по 7 кубков, да, с такими картами. Мол, колесница от 7, да, убегай. Придется научиться жестко говорить «нет» тем, кто пытается переложить на вас свои задачи. Говорите «нет». Не идите на поводу и не тащите чужую занятость, не знаю, чужой груз на себе. Не ваша эта неделя, не для вас это все. Да, все эти энергии, это жесткость, это... Кстати, давайте-ка я посмотрю, что еще, кое-что еще тут есть. Это жесткость, это все, это вообще энергия солнца. Солнце — это светло, не тогда, когда обжигает, когда душно, когда огнем горит и все сгорает. Нет. Это когда вот именно ваша стихия, да? Это когда солнышко, птички, рядом водоемчик, да? И ветерок хорошенький такой, тепленький. Ну, вот оно солнце, пожалуйста. И в этой колоде тоже. Вот такое ваше солнце. Это подтверждение. Смотрите, ну раз это вышло, значит, масть жезлов обещает колоссальный прорыв в застоявшихся делах. Если вы долго ждали ответа по поводу работы, проекта или вот действительно каких-то документов, как здесь выходили, да, вот я отложила то, что мы смотрели, то на этой неделе лед наконец-то тронется, причем где-то у кого-то в каких-то вопросах просто вот действительно резко, лавинообразно, можно сказать. Какой-то человек вам подскажет и поможет. Вас ждет по солнышку неожиданное, но невероятно перспективное предложение. 2 солнца, как же по-другому. Я говорю, груз, да, ну 10 вышла, груз будет. Его мы посмотрели, но и хорошего много. Да, будет какой-то звонок от человека, возможно, из прошлого, либо какое-то даже новое знакомство. И вот этот звонок, вот эти разговоры в чем-то изменят ваши планы. Может, карьерные, ну, скорее всего, карьерные здесь. Ну, и по личным посмотрим кубковую масть. Так, поездки, несмотря на мелкие хлопоты в начале, победа, поездки будут хорошие, обернутся огромной радостью, яркими впечатлениями и полезными связями. По этой карте 100%. Так что не все так плохо. Но предупреждение было. Ну, куда деваться, раз такие карты здесь выходили. Ну и хорошие тоже вышли. Давайте смотреть дальше. Это пентакли.
Посмотрим, что по поводу финансов на следующей неделе будет с 3 по 9 августа. Так, вот эта вот карта. Это рыцарь пентаклей. Что-то стоит на одном месте. Ну, будем сейчас смотреть с 3 по 9. В общем, вы работаете, скажу так сразу по этой карте, а денежки будут еще когда-то там, может быть, к концу месяца или к концу этой недели, да. Ну, как-то такое немножечко застоявшееся. Ну, вы работаете, вы вкладываетесь, вы идете к своей цели, цель уже близка, знаете, что вы хотите, но как будто бы задержка какая-то, да, может быть. Так, что еще сейчас? Давайте предупреждения сначала, да, если такие есть. Император, подвешенность. Но есть и такое, что на этой неделе могут активизироваться, ну, такие активными стать, около вас бегать, да, на какие-то разного рода соблазны по поводу вот финансов, да, ой, хочу то, хочу это. Ну, по этому рыцарю лучше придержать денежку. Ну, сейчас будем смотреть. Или же, да, будьте внимательны, могут быть недобросовестные какие-то люди. Будьте внимательны при онлайн-покупках. Если что-то заказываете, то лучше, вот тут пауза, то лучше деньги сразу не давайте. Вот. Когда уже проверите, что пришло тогда. Так, обходите стороной заманчивые предложения от мало знакомых людей. Ну и типа мастеров на все руки в руки. Вот, руки в руки. Какой-то человек может показать себя таким мастером, таким сильным императором, да, или императрицей, там, может, и женщина тоже проявит себя, только вот возьми, купи там или вложись сюда. Будьте внимательны. Есть риск переплатить, может, и за качественную, но, скорее всего, за некачественную работу, и будете потом переживать. Так что проверяйте. Покупки можно делать, пожалуйста, вкладывайтесь, но будьте внимательны, перепроверяйте. Вот. В долг как там? Солнышко. А с солнышком что? Ах ты ж! Если кому-то, ну, по солнышку, если, да, ну, если очень-очень надо кому-то в долг отдать, ну, что делать? Да, тогда просто будете очень долго ждать, пока отдадут, а то, может, даже и не смогут. Такое. Но здесь раз десяточка вышла, смотрите, тоже внимательней. Придержите эти денежки в руках, как рыцарь этих пентаклей. Не лучшее время, чтобы давать в долг. Вот не лучшее. И да, включите режим разумной экономии. Проверьте свои какие-то скрытые подписки на телефоне, за которые могут, кстати, списываться деньги. Почему-то мне вот такая вот информация пришла. Не для всех, но кто с этим связан был когда-то, перепроверьте. Вдруг оттуда денежки списывают. А так вроде бы все хорошо. Давайте посмотрим, а что хорошо? Да, что тут хорошо? Кстати, счета за дом, коммуналку, за какие-то оплаты тоже перепроверьте. Вдруг там написали чего-то больше, чем надо. Мир и дьявол. То, что свое, да? Ближе к концу недели карты говорят, ну, сулят даже, скажу, очень приятные, внезапные финансовые поступления вот к концу недели. Либо просто у вас будет уверенность, что вы свое получите, потому что все идет вот так, как надо. Да, в середине вот где-то вот хочется какого-то мира, гармонии, чего-то захочется, но тут дьявол вышел. А дьявол говорит, придержи денежки, все, что твое, у тебя должно остаться. Четверка пентаклей, карта жадности.
Ну и внимательного прочтения, пересмотрения и вложения. Внимательного. Так, дальше. Кстати, у кого-то может быть неожиданная премия, потому что оно ваше, в ваших руках. Ну, может быть, выплата какая-то к концу недели будет, которую устали уже ждать даже. Какой-то ценный подарок от близкого человека может быть. Вот. Ой, перевернула, но тут маг вышел, да. Самый главный совет Пентаклей на неделю вот с 3 по 9 августа. Инвестируйте, вкладывайте в себя, но тоже внимательно. Если вы давно хотели обновить гардероб, купить что-то для уюта в доме, сходить на массаж или к врачу, делайте это. Все будет так, как надо. Вы что-то хорошее с этого возьмете. Деньги, потраченные, скажу так, на ваш личный комфорт, здоровье, внутреннее состояние. Еще раз реально скажу, ну маг вышел, как по-другому, тут послание от 4 стихий. Будет, ну как будто, знаете, как в двойном объеме вернутся эти денежки. И запустят мощный поток хорошего изобилия, потому что вы будете здоровы, спокойны и с новыми какими-то возможностями. Вот так вот. Ну, серединка недели, да, потрепет. Вот. Открывайтесь миру, открывайтесь жизни, но берите только для себя и свое. Вот такая неделя, ну что можно сказать тут еще? О, какие карты. Так, дальше. Это у нас кубковая масть. Что нам кубки скажут? Это эмоция, да, это отношения. И вообще эмоции по поводу всего. Давайте так. Вот, 10 кубков, это превосходно. Это хорошо. Горячее солнышко с 10, ну, смотрите, не переборщите. Потому что все у вас просто превосходно. Единственное, что да, могут быть какие-то... Сейчас. Из-за магнитных бурь больше. Из-за магнитных бурь. Может как-то настроение резко поменяться. Могут быть люди вокруг такие более капризные, чем обычно, да, взвинченные могут быть. Это больше как середина недели. И какие-то бытовые споры могут появляться. Буквально из-за немытой чашки там, или забытого обещания. Да, такое может быть, раз это вот сочетание идет общего фона и вот этой карты. Вообще они шикарные. Но, знаете, когда перебор чего-то, да еще и магнитные бури, если они на кого действуют, не на всех, кстати, действуют. Вообще, если не верить в это, то и действовать не будут. Вот серьезно. Смотрите, можете даже вообще откинуть это все. Но на людей вокруг вас оно может действовать. Так что, если что-то такое вот в людях не такое, как обычно, все, знаете, что это магнитные бури. И не обращайте внимания, не ругайтесь с ними, не спорьте. Пройдет. Может такое, да, оказаться вам, что вас не слышат, может быть, вас не ценят. Вот такие вот эмоции можете испытывать на следующей неделе. Но на самом деле за этим стоит просто накопившаяся усталость. И с вашей стороны, и со стороны близких людей. Ну, с теми, может быть, с кем работаете. Ну, они близкие, рядышком. Вроде любовь, такое все хорошо издалека. Но солнышко делает немножко вот эти бурьки. Бурьки именно, да? Не раскручивайте драму из-за какого-то пустяка. Если чувствуете, что внутри закипает обида, сделайте паузу, дайте друг другу личное пространство, будь то на работе, будь то в личных отношениях или с родными, да, вот. И проведите вечер, ну так, сами по себе. Это спасет ваши
отношения, ваши какие-то решения, ваши рабочие аспекты, там какие-то интересы, да, от будущего преломления. Реально так. Вот. А вообще настоящее волшебство кубков, по десяточке кубков на следующей неделе, это невероятное душевное исцеление. Да. Для многих из вас, дайте-ка вот тут еще дополню, проиграется громкое возвращение чего-то из прошлого. Человека, дела какого-то. Может, даже кто-то прощения просить будет, потому что много-много-много лет даже так может быть, что вы были в ссоре или недосказанности, может быть, с сестрой даже, да, ну, и либо с мужем, с женой, да, если мужчины смотрите. Вот такое вот. С родителями, может, что-то не так было. Но вот оно как будто бы, знаете, как для многих из вас, вот как возвращение чего-то нужного. Тот, с кем вы были в ссоре, либо долго молчали, да, друг с другом, вот как вам казалось, вас забыли уже там, и вас вообще не хотят слышать. Нет, вот это все вот проявится. Да, такое вот как раз в этом сочетании может случиться. О, и тут десятка кубков. Сразу же первая карта. И тут десятка кубков. Неделя прекрасная на эмоции. Неделя просто великолепная. О вас, да? Кто-то скучает и вам хотят что-то принести. Думает о вас какой-то очень нужный человек в вашей жизни. А может и не нужный, но очень-очень много думает. Вот. Кто-то найдет повод написать или позвонить вам именно на этой неделе, чтобы что-то исправить. Реально, раз еще одна карта одинаково так, ну это вообще. Так, для тех, кто в паре, паж жезлов, паж огня такого, да, для тех, кто в паре по личным отношениям, к выходным наступит период, ну, скажу так, невероятной нежности, такой вот как паж, такой нежности именно. Вот. И полного, кстати, взаимопонимания. Вы как будто отвлечетесь от всего, и то, что нравится, в том и окажетесь. У кого-то даже будет такое чувство, что вы заново влюбляетесь. Вот. А вот одинокие сердца, да, одиноких, ну, здесь императрица выходит, это сила и победа карта опять же выходит. Значит, что по этим картам? Приятный сюрприз ждите, романтический, может флирт какой-то, может встретить с человеком, который покажется вам невероятно родным, а может быть просто человек, который просто на вас посмотрит, и это будет первый знак, что на вас смотрят, и скоро будет какое-то интересное знакомство. Ну вот как-то так. Победа, императрица и такие карты здесь. Эмоции, да. Эмоции интересные. Давайте смотреть острые моменты. Так, острые моменты. Это мечевая масть. Итак, с 3 по 9 августа. Вот эту карту достаем. О, а вот тут острые моменты, ну, и здесь по чуть-чуть предупреждения были. И как бы здесь тоже открываются. Ага. Максимум осторожность надо будет проявлять. Все-таки есть. Ну, тройка — это разбитое сердце, это тоже как-то... Угу. Будьте аккуратны, пожалуйста, со своим сердечком. По этой карте есть риск мелких каких-то бытовых травм, кстати. Будьте аккуратны на кухне, там ничего не уроните на ногу себе. Да, потому что, ну, как-то вот с этим всем, да, может быть такая мелкая обычная рассеянность. Берегите руки, смотрите под ноги, будьте аккуратны с острыми мечевыми предметами, да, такое.
Ну, по этой карте я сказала так. Сейчас я здесь еще посмотрю. Это на всякий случай, ну раз такая карта. О, здесь тоже такой какой-то хаос, да, немножко есть. Это больше как на работе, среди друзей, может быть, каких-то знакомых, либо где-то на остановке даже. Будьте спокойнее. Вот сразу с этого солнца сказала, будьте просто спокойнее. И все. В кругу общения может активизироваться, да, скрытый какой-то недоброжелатель, токсичный человек, я, по-моему, о нем уже слышала, видела и говорила, да, от карт слышала, что они мне передают, ну, это я образно говорю. Попытается вас кто-то задеть за живое, есть такое, есть. Кто-то попытается спровоцировать на такую вот ссору, ругань, ну, раз такая карта вышла. Вот. И даже, может, кто-то решит пустить сплетню против вас какую-то за спиной. Ни в коем случае не оправдывайтесь, не вступайте в полемику какую-то там, да, потому что это будет реально ловушка, в которой вы просто потеряете энергию. Это не ваше, это не ваше. Будьте аккуратнее и спокойнее. Давайте посмотрим еще про вот эти острые моменты, как из них, может быть, выйти, или, может быть, ну, тут рыцарь мечей выйти, почему бы и нет. Где-то быть поспокойнее, а где-то действительно действовать так, как душа желает. Отдыхать больше по луне. Какой-то разговор. Действительно, позвонить человеку, с которым действительно захотелось вот поговорить. Позвоните, поговорите, успокойтесь. Что еще? Так, паш мечей, тоже мечевая карта, много работы, будьте аккуратны тоже. Мир в душе, гармония, благополучие. Да, будут какие-то примирения, ждите. Ожидания хорошего, но скачки каких-то мелких неприятностей, да, могут быть. Но по всем этим картам мечи, в принципе, да, это масть абсолютной ясности. Вот. Тут и рыцарь вышел, тут и паш мечей вышел. Именно на этой неделе с ваших глаз как будто спадут розовые очки. Вы наконец-то увидите истинные лица людей из вашего окружения. Вы поймете, кто вам предан, а кто просто пользовался вашей добротой по всем этим картам. Вот ждите, и вы это увидите. И вы как мир откроется перед вами, да? Вот, с другой стороны, как говорится. Что еще? Кстати, вы знаете, вы можете... сейчас... Паш Пентаклей, в ваших руках многое, веселое, это хорошо, многое можете исправить и поставить на свое стабильное состояние. Значит, карты хотят сказать, что на этой неделе, несмотря на все, да, что может происходить вообще по всем вот этим вот стопочкам, как говорится, да, вы можете настолько изящно, четко и красиво расставить свои личные границы, что все манипуляторы там, и еще что-нибудь, да, просто останутся ни с чем. Просто останутся ни с чем. Эта неделя, она для вашего ментального триумфа. Ого, вот даже так. Ну, потому что такие карты выходят. Да, потому что будем сейчас читать, конечно, гексаграмму. Я уже говорю, триумфа, туз жезлов. Да. Вы освободитесь от того, что тянуло вас вниз, и очень сильно почувствуете невероятную легкость и зажженность чем-то новеньким, но хорошим, а не тем, что обжигает. Ну, потому что туз жезлов — это что же туз огня? Вот так, карты вас предупредили, вы услышали, так что вы на вершине всего того, что вам действительно вот хочется брать, да, и вы это возьмете. Так, ну давайте посмотрим стихии. Такая карта. Карта страсти, огня, огонь, и там жезл был, да.
Страсть, азарт, одержимость, вот такое вот в этой неделе присутствует. Но где-то надо быть поспокойнее, а где-то все-таки брать свое. Обуздайте свои страсти и превратите силу разрушения в силу созидания. И вы будете наверху всего, что вы действительно хотите. О, даже эта карта сказала то, что и везде вот эти все говорили. Да. Так что не гонитесь за чем-то, просто перепроверяйте, будьте спокойны. И действительно ваше будет в ваших руках. Читаем, да, гексаграмму? Вот такая вот гексаграмма. Можете, если будет видно, сделать скриншот и почитать сами можете, да, если вам нравится так. Сейчас прочитаю. Так, изобилие. Наслаждение благополучием хорошо для того, кто его заслужил. Вы тут, значит, вы заслужили. Так, трудности позади. Вы хорошо поработали для того, чтобы теперь собрать богатый урожай. Удача на вашей стороне, окружающие во всем окажут вам поддержку. Есть, кстати, я говорила, что есть окружающие, по документам вам кто-то поддержку окажет, кто-то нужный советик даст, да, где-то, может быть, направят к какому-то специалисту очень хорошему. Так что поддержка тоже есть. Есть какие-то люди, которые, да, будут что-то там плести, интрижку какую-то, но это вот как солнышко, где-то оно теплое, а где-то слишком уж такое горячее, которое не надо, да, иногда горячее, хочется такого яркого горячего, а иногда вот лучше не обжигаться. Вот поэтому неделька такая и такая будет. Вы слышали здесь все, вы справитесь, у вас будет супер. Так, ваши старые дела принесут хорошие плоды. Новые дела, успех и процветание. И так, прекрасно. Будьте щедры, и ваша щедрость вернется к вам сторицей. Но будьте щедры, щедрость, да, это не когда ты себя раздаешь и все, и тебе уже все, ну никак, ты все раздал уже. Нет. А когда вы чувствуете это, когда вы чувствуете, действительно, если надо кому-то, как я сказала, в долг дать, ну что делать? Давайте, да, ну надо. Потому что эта щедрость действительно придет к вам со сторицей. Но если вы чувствуете, там и сами справятся, либо что-то еще хотят забрать от вас лишнее, или никогда не отдадут. Вот здесь не надо. Здесь не надо проворачивать это все, сторицу вы не получите. Так, ваше благосостояние неуклонно идет в гору. Однако не поддавайтесь порыву бессмысленных трат. Отложите часть денег на будущее. Ваша интуиция сейчас на высоте. Прислушайтесь к ней, она даст вам ценные советы. И, кстати, интуиция включается, когда действительно человек не торопится. Так, сейчас начало очень успешного, плодотворного и стабильного периода в вашей жизни. Тем не менее, пока нельзя сказать о том, исполнится ли ваше заветное желание. Все прекрасно, но вот заветное желание, раз так написано, да, может поменяться немножко. У вас реально будут исполнения, но, может быть, судьба что-то другое для вас приготовила, более шикарное. Будем ждать, будем верить и получать обязательно. Наслаждение благополучием хорошо для того, кто его заслужил. Вы 1000000% заслужили, а вы сами знаете, что вы для людей делаете, да? Но нужно еще и себя поберечь, чтобы действительно получать это все благословение. Потому что если ты просто все уже не можешь, не хочешь, зачем тогда тебе все остальное, да, ждать чего-то? Ты все уже. Надо себя беречь, хорошие мои. Ну, давайте тут еще немножко вот эту колоду беру и посмотрим по итогу, что итог, финал, да, этого расклада. Так. Дьявол. Дьявол выходит. Что ж ты тут хочешь сказать, а? Быстрые какие-то действия, новости. Или же, вот. Плохое очень быстро меняется в справедливость. Справедливость в вашей жизни восторжествует уже на этой неделе. Ну, что могу сказать? Главный совет от карт, да?
в будние дни обязательно находите время для какого-то информационного такого детокса, да, чтобы чем-то загрузить себя, но то, что вам нравится именно, и то, что вам нужно, которое вас поднимет, а не истощит. И, кстати, выключайте. Да, больше всего тут как бы карты говорят, выключайте телефон хотя бы на час, побудьте в тишине, прислушайтесь к себе. Вот такое вот. Что еще? Восьмерочка посередине. Восьмерочка. Здесь дьявол и справедливость, а это восьмерка. Значит, где-то к выходным, да, 8-9 августа, 8-9, я скажу так, что все тучи полностью рассеются, образно говоря. Карта обещает вам потрясающие, теплые, наполненные выходные. Вы почувствуете, что все испытания недели были не зря. Вы стали сильным, мудрым и спокойным. Вот так вот. Еще что хочу здесь сказать. Кстати, если у вас будет действительно такая вот жара, да, сейчас посмотрю. Ну, будьте аккуратны. Вот жара может быть. Хотя смотрите отовсюду, как говорится, да, на моем канале мои видео вот эти вот. Поэтому у каждого своя погода. Но есть такое, что будьте аккуратны по поводу жары, потому что все-таки вышло солнышко. Или наоборот, если у вас всегда холодно, допустим, да, тогда ловите это солнышко, чтобы погреться и порадоваться. Вот это еще хочу здесь сказать, как совет такой, да, итог. Так, мечи, кубки и нулевой аркан. Ну, по вот этим трем картам, знаете что, давайте так я скажу, там как хотите, но я действительно хочу подтолкнуть вас на какое-то очень важное исполнение. Карты хотят это сказать. Смотрите, скажите, вот каждое утро можете себе говорить, или хотя бы одно утро сказать. Я выбираю себя, свой мир и свое спокойствие. Все остальное может подождать. Все. Эти слова для вас просто прорыв, получение свыше и новые возможности. Прорыв, получение свыше и новые возможности. Ну, скажу, что еще тут. Прощайте себе маленькие слабости, балуйте себя, встречайтесь с теми, кто вам дорог, и обязательно обнимите своих близких. Угу. Вы обладаете очень сильной энергией, вот, поддержку можете просто вот, обнимая сделать, да, для людей своих, особенно близких. Вот, вы обойдете все острые углы, скажу так, ну, у вас все в руках. Паж мечей, да, вы обойдете все острые по пажу мечей углы, вы выйдете из этой недели абсолютными, скажу так, победителями. Но по двойке пентаклей все-таки решение каждого действия, каждого случая за вами, все-таки за вами. Берите отсюда все свое, у вас реально все на мази, все в лучшую сторону будет поворачиваться. Вот. Ну, что я могу сказать еще в конце? Такой вот глубокий, вдохновляющий прогноз у нас получился. Карты много интересного рассказали. И что еще попрошу, как всегда, да, поделитесь в комментариях. Кстати, ждете ли вы проявления какого-то человека из прошлого? Или, может быть, чего-то вы еще хотите знать, узнать, там, не знаю, или отсюда действительно узнали, будете ждать этого, да? Ну, как для общения с вами. Просто вот почитаю, посмотрю, подумаю, мне это тоже будет очень приятно. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы мы не потеряли связь, да, жмите колокольчик, чтобы приходили новые видео сразу вам на страничку, и вы видели, что оно вышло. Берегите себя, верьте в лучшее, и пусть эта неделя принесет вам только радость. Все, до новых встреч. На дне колоды кубки. Ваши желания будут исполняться, но и кое-какие будут немножко по-другому просто идти. Не все нужно, чтобы оно было сейчас. Все будет в свое время, тогда, когда действительно, а вы почувствуете,
что вот оно пришло правильно. Всего хорошего, всего доброго. На связи.